Всем доброго времени суток. Сегодня я хочу поговорить с вами на тему, как лечиться от гриппа, чем лечить простуду. Вот такие темы. К нам, как и ко всем в нашу семью, болезнь, так сказать, подкралась незаметно. Мы все загрипповали. В первую очередь, чем и как лечить грипп, это надо желательно идти в больницу к терапевту, потому что неизвестно, что у вас, грипп или простуда, как бы вы себе не навредили. Но я вам расскажу, как и чем лечимся именно мы. Сначала давайте я приведу ряд хороших способов из народного целительства, то, что есть у каждого под рукой и что эффективно помогает. Первое средство – это алоэ. Алоэ, мне кажется, есть в каждой семье. Значит, как им лечить? Выдавливается сок алоэ из листочка. До этого желательно алоэ не поливать дня 3. Выдавливает сок листочка. Далее смешивается этот сок с водой или 1 к 2, или там 1 к 3, и получите горло. В принципе, это от кашля очень-очень эффективный способ. Далее капли в нос. Выдавливаете сок алоэ, и для взрослого человека этим соком алоэ можно сразу капать в нос вот этим соком. Это готовые капельки. Для ребенка надо смешивать в пропорции 1 к 10. Так, дальше рассмотрим очень действенное средство от кашля. Это морская соль. Для полоскания горла на стакан воды. Морскую соль можно купить как в аптеке, так и в продуктовом магазине. Для, значит, полоскания горла 2 чайных ложки на стакан воды размешиваем и добавляем 2 чайных ложки с горкой ложу и добавляем несколько капель йода. В принципе, очень хорошее средство от кашля. Дальше, коль уж мы затронули тему кашля, давайте рассмотрим, вот нам нравится. Вот такое средство. АЦЦ. Это синтетическое средство, но оно очень-очень помогает от кашля. В принципе, оно не натуральное, есть как в порошке, так сейчас, по-моему, есть и настойка от кашля. Немецкое средство, оно, значит, стоит у нас порядка 10 таких пакетиков, коробка, стоит порядка 120 рублей, помогает от кашля очень-очень здорово. Так, это еще одно средство от кашля. Дальше. Все средства от кашля — это грудные сборы, травки лечебные. Вот это грудной сбор номер 4, он самый сильный, от кашля помогает очень здорово. Как его делать? Вот я делал недавно, буквально вчера. Видите, он так выглядит у нас, это средство от кашля. Делается на водяной бане. Ставим, значит, все знают, как делают на водяной бане, то есть в кастрюльку наливают воды, она закипела, на кастрюльку ставят горячую воду уже с конечным продуктом, с травой, и кипятят порядка 15 минут. Потом
дают остыть 45 минут, отжимают и можно употреблять. Принимать этот грудной сбор по треть стакана. Ну, в общем, стаканчик у вас уходит на 1 день. Вот. Я вас уверяю, это средство очень хорошо отхаркивается и все. Ну, в течение 5 дней точно у вас кашель пройдет. Для детей, чем мы пользуемся, это сироп от кашля Доктор Мом. Нам очень нравится, но он, в принципе, слабоватый. Стоит он недорого, но в принципе, если кашель только начинается, детям мы даем вот этот вот сироп Мом. А если уже кашель такой, хороший кашель, в принципе, ребенок кашляет, то мы даем вот такое средство, Проспан. Вот, Проспан, он у нас очень-очень хорошо помогает от кашля. Значит, если температуру, чем мы лечимся? У нас, как, в принципе, осень приходит, мы запасаемся порошками. Гриппофлю и, так, еще, и Терафлю. В принципе, все порошки идентичные. Ну, если вовремя начинать их пить, то, в принципе, они помогут от лечения простуды. Потом, значит, обязательно, если вы заболели, резайте чеснок, лук раскладывать по всем комнатам, чтобы был запах лука или чеснока. Обязательно во всех комнатах, если вы заболели, надо увлажнить воздух. Как увлажнять воздух, я очень подробно рассказывал на своем канале. Причем увлажнять воздух без увлажнителя воздуха. Ну, это полив цветов или, например, нагрели самую большую кастрюлю воды до кипятка, принесли ее в комнату, открыли крышку, вот у вас воздух увлажнен. Это очень тоже хорошо помогает от кашля. Сразу дает отхаркивающий эффект. Ну или просто посидеть рядом там, в теплой ванне. Скажем, горячую воду включили, пошел пар и сидите, значит, в такой ванне и дышите влажными парами воздуха. Это тоже очень хорошо помогает от кашля. Потом, что еще? Надо больше пить. Чем больше пьете, больше потеете, а значит быстрее вылечиваетесь. И почаще менять футболочки, маечки. В принципе, все. Удачного вам лечения, выздоровления. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Надеюсь, я раскрыл эту тему простуды полностью. Всем спасибо. Пока-пока.